Всем здравствуйте! Сегодня у нас 14 июня 2024 года. В городе Запорожье были ночью, 2 часа ночи были взрывы. Но ну, проснулись, день продолжается. Всем держаться, всем хорошего дня, несмотря... Соточка! Красоточка, красоточка, посмотрите, забралась. Дотик, а ну аккуратно, Датюшечка. А ой, как красиво, посмотрите, что на небе. Как же красиво. Как же красиво. Ой, девочка, слезай-то Красотка, ты тоже любуешься небом, да? Ранюся. Какая красота, какие цветочки. Ні. Як оці соненькі називаються? Це шалфей. Напишіть, будь ласка, чи ні, чи Що це щось інше. Ну, моя... У равлика тут хатка. Його додому не треба брати. Ксюша просить, каже, можна? Це буде моя домашня. Ні, тут живуть вони. Ксюша. Но я буду наривати. Много всяких там. Природа, там, привіт, донька. Як ти, крабочки? Буду й я доляньки даже маньку веточку сорву, щоб вона там могла повестися. Все поносити щось там. В гостях добре, а дома краще, Ксюш. Тому не треба. Він хоче дома бути. Всім доброго дня, друзі! Я вирішила трішки показати, яка у нас прогулянка вийшла з Ксюшею. Чудова прогулянка, дуже гарні краєвиди, балка у нас просто неймовірна. Квіточки квітують і різнокольорові, шевтенькі, бускові, фіолетові, різнокольорові запахи, неймовірні. Також у нас була вечірня прогулянка. І Можна з нами прогулятися, подивитися, як ми проводимо ввечері час, так як, як діти за комп'ютером багато часу проводять, треба їх з цього діла, треба їх якось відволікати. Інакше це потім дуже не дуже добре буде сказуватися на їх розвитку. Треба читати, писати, а також прогулянки на природі з дітьми. Це дуже дуже важлива справа. Я гадаю, що в вашому місті чи селі, де дуже ви находитись теж є улюблені місця, де можна також насолодитися природою, гарними зеленими краєвидами, де можна зарядитись від природи позитивом. Всім доброго настрою, хай у вас все буде гаразд. Всім добра. У активної дівчинку все йде в толк і в скорі. Тільки вона щось розучилась кататися трохи, так? страсть кулит, у Ксюшки. Я отложила я свои вишни. Буду завтра утром собирать. Ксюша будет спать. Ребенок, конечно, требует внимания очень сильно. Если не уделять внимания, в компьютере все время сидит. А это трагедия. Телефон я уже утилизировала. Старшая дочка говорит, сама утилизировалась. Спрятала телефон, так и не нашла. Но компьютер есть. Я сейчас просто беру, выключаю, прячу, потому что это трагедия. Вот эти все компьютеры, дети зомбируются. Ракушечки. О, какая красота. Хорошенькие. Да, наедине с природой. Хоть какая-то, но природа. Ножки помочили. Полотенце не взяли, но ничего. Ксюша говорит, что это такое. Ксюша, не бери руками. Это, по-моему, двоя палочка. Шкурка от змеи. Вот это находка. Как шкурка? Мне, Нет, да. Мне страшно. Да что тебе страшно? Да, реально. Да ты... Вы, люди, вы подумали о том, о чем я? Не, это реально, это шкурка. Потому что, да, они же меняют свою шкурку. А что страшно? А Ксюша, не... это природа. Боже, дитина да перепугалась. Дивись, а сюда. Они смотри змеи сбрасывают старую шкурочку, и у них потом новая формируется шкурка. А это крапива, если я не ошибаюсь. Да нет, не, не, не печет. Я уже рискнула. Вот это находка, Ксюх. Да? Вот, Ксюха. Ты на кто хвост нашла от ящерки недавно на хортице. Для тебя Суша, кладоискатель у нас, она нашла шкуру от змеи. Это реально шкура от змеи. Так что Ксюха у нас такая смешная, да? то сокровища находит. Вот такая у нас девчонка. Я ей объясняю, что не надо змеи бояться, если шкурка есть и змеи, потому что просто их не надо трогать. Угу, преодолевай страх, правильно. Слушай, успокойся. Все, еще... Сирена у нас, воздушная тревога. Я тоже прихожу. Так, 5% заряда. Сейчас у нас разрядится телефон. Ксюха. Загроза у нас. Идем как папе, Ксюха. Давай. Где? Да стекло, ручки не порежь. Всем хорошего настроения. Будем идти мы уже домой. Да-да-да, аккуратно, дочь. Люди, видишь, бутылки выбрасывают.